Святые собачьи угодники, ты куда в этом собралась? В магазин? Ой, блядь, дурочка, на тебя нахер, блядь, напугала. Ты погоду увидела? Там гром гремит, гроза сверкает, ливень херячит. Ой, кожанка, я смотрю на тебя, да тебе, походу, грозой не испугаешь. Да ты отбитая наглухо. Вот все же вытворяет. Ой, блядь, бабка, как тебя вообще угрозила на ней извиниться? Миха, ну блюдо, конечно, есть, с ней скучно не бывает. Он, кожанка, не могу с тебя. Ты, блядь, уже свой магазин. Он дурняка. Да иди ты уже. Ты пока заберешься, все булки в магазине разберут. Вернулась. Ну что там, воды много, штаны не наложила? Мне интересно, ты припиздуханой родилась или в процессе эволюции стала? В грозу за булками идти?